Ни хрена себе, мужик. Привет. Здорово. Бороза зачата вообще, бля. Угу. Я все, возможно, хотел, но условия работы не позволяют. Понятно. что у тебя за условия работы чё? такие? Да, занимаюсь монтажом, обслуживанием, охранно-пожарной сигнализацией, системы безопасности и прочим. Так, и чем-то... Могу, могу. <связь> где-нибудь зацепиться бородой. Где зацепиться? Уважай, где-нибудь за потолком, за стенами или прочей херней. За потолок, и за стены <связь> зацепиться бородой? Ну, а почему нет? А знаешь такую штуку, как Армстронг или прочая херь, Армата или еще что-нибудь? Ты про танк, что ли? Кого? Ну, ты сказал «Армата». Это про танк про... или про что ты говоришь? Нет, это, это есть такой тип потолков. Да, знаю. И ты за них боишься зацепиться, да? Да я не боюсь ничего. Ну, просто говорю, будет мешать, мешать. Если я ну, я понял, говорю. да, я понял. Угу. Ты сам из какого города? Я с Новосибирска. Ясно. Ну, кстати, тебе борода бы как раз утеплился бы там. Там же холода у вас. Как раз и было бы потеплее. Какие холода? 0 градусов? Ну, вообще-то в плюс уже один? холодно, при том, что еще не зима даже. У вас сейчас градусов? Ну, да? да, у нас. Ну, плюс один сейчас. Mm, понятно. Это холодно. Ну, для это... вас это для вас, для вас это тепло. Для вас, не знаю. Нет, для нас 0 градусов это холодильник абсолютно. Это самая, наверное, холодная погода, которая даже не, не всегда бывает да. вообще в Израиле. Сейчас я ну, хотел это... глянуть, сколько у нас сейчас градусов, я даже не знаю. Ну, посмотрите. Ну, сейчас и... Да ну, ладно, сейчас я не найду. Ну, у нас э, где-то 20 чем-то там, 26, может, 28. Ну, прикольно, что. Ну, знаете, где родимся, как говорится, мне нравится все, как бы... Не-не, я, я не против. О чем ты тут беседуешь? Да ни о чем так просто делать, нихер. Ну, все-таки, есть какие-то темы, что тебя интересуют? Может быть, почему Почему у вас бензин дорожает, там какие-то такие насущные проблемы? Интересует тебя? Да, он всегда дорожает. Нефть дорожает, бензин дорожает. Нефть Нет, дешевеет, бензин нефта как дорожает. раз наоборот, у вас падает, а бензин <coughs> дорожает. Нефть наоборот. Ну я говорю, нефть, нефть падает, бензин дорожает, это у нас да. всегда бывает. Так. А с чем это, это связано? Вы же все-таки нефтяная держава, то есть у вас этой нефти хоть да, попой да. кушай. а... Ну, ну, ну давайте про МПЗ, про всякую херню сейчас. Да нафиг это надо? Неинтересно на самом деле это. Ну это же отражается... Ну подождал, на ну насколько у меня? Ну давай, давай, вы там въебали хуй знает сколько там. Ну Сипок, только не матерись. МПЗ, ну Без мата, я понимаю, что это больная ну, тема, ну, а... только ну все равно хорошо. давай. Весьма. Ну, хорошо. Ну, подорожал он там на сколько? На 3 рубля у нас. Как это, <laughs> как это на 3? Во-первых, в некоторых регионах ну, его даже ну, нету. Его выдают людям там по, по столько то литров в руки, как бы. То есть, уже чуть ли не по талонам. А во-вторых, конечно а, же, не, не на не, у нас не. не знаю, нету и не было. И даже когда вот это... Короче, uh. не знаю, как это... У нас Газпром, как бы, наверное, является, ну, единственным поставщиком. Остальные все перекупы у него. Как бы у него был бензин, там, 61 стал 63. Все. А у остальных, там, до 70 где-то пропали. В некоторых регионах по не были. 100 рублей бензин. Некоторых Нет, регионах. Не, я могу сказать, просто понимаешь, у нас э, тут через каждые 100 километров, там, ну, 100, 150. Газпром стоит всегда. Заправка. По любой трассе, куда бы ты ни ехал, где-то есть заправка Газпрома. И что? Там бензин не пропадал, никуда он не девался. Ну, ну а, да? подорожал он, да. Чуть-чуть. Я на три, просто да. мотаюсь по, по всей Новосибирской области. Я, ну, то есть это угу. радиус где-то километров 500. Я понял. А как ты вот относишься к тому, что Миллер, ну вот глава этого Газпрома, сказал, что так как Газпром это же всероссийское достояние всеобщее вот вас, граждан, это же каждому принадлежит, как бы. И теперь долги Газпрома должны, вот, соответственно, все граждане, покрывать. Ну, доходы все граждане не, не я, делили между собой, я такой, а вот я, расходы я... сейчас будут делить. Как ты к этому? Относишь? Я такой шля я такой шляпе не слышал. Нет, так как-то, ну то, что ты этого не слышал, ты же не знаю, что он такого не говорил. Это вот недавно абсолютно а ты, недавно. А ты не думал? Ну, а не думал, сказал... А ты не думал, что это это вброс тебе именно? Ну то вашим. Есть, Миллер это для меня сказал. Вашим людям. Миллер это сказал Нет, для, для тебя Миллер. именно. Я говорю, Нет, ну вот там, ну, то с Украины, ну, для Украины, да, для Европы. Миллер, для выступая на там... каком-то форуме в России, заявил, что долги Газпрома должны покрывать граждане России. Это он заявил ну, для честно, меня, для таких, как я. Правильно я тебя понял? Ну, возможно. Ну, я пока этого не замечаю. И не вижу. Нет, а как ты можешь замечать, если он это пару недель назад только сказал? Но ты же в курсе, что ну, Газпром... Ну, ну вот подожди есть, секунду. Давай поговорим вопрос. о том. Ты говоришь, если я... он только сказал, и еще я... ничего не сделали, то почему ты меня спрашиваешь, говорит, а будет это или нет? Да я хуй его знает. Я у тебя не спрашивал, будет или нет. Я спросил, как ты к этому относишься, что долги Газпрома э, будут теперь возложены на вас, то есть вы со своих налогов будете ну, еще покрывать долги Газпрома. Ты же понимаешь... Реакцию нормального человека, что к этому будет относиться негативно. Ну и что, и что вот лично ты с этим ну, будешь делать? Я говорю на данный на данный момент времени я пока не вижу этих результатов, о чем ты говоришь. Как ты не видишь? А ты Ну про Газпром? Ладно. Газпром, может быть, ты не видишь, что именно с твоих налогов покрывается Газпром. Но разве ты не видишь, что вам повышают, например, коммунальные услуги? Что все, дорожает. Тот же бензин, опять же, дорожает, хоть и говорит, что на 3 рубля. Ну, э, хрен с ним, пусть будет 3 рубля. Налоги вам повышают, ну, э, повышают проценты давай, за суды, давай, повышают давай, продукты, давай будем, дорожают у вас, и так далее. Давай будем честными. Война давай. идет уже не первый год, санкции и прочая херня. Да. Налоги да. будут повышаться. И да. любые там, и, и на топливо, и на бензин, и на это, на продукты, и на прочее, там да. и НДС, и прочее. Все это будет повышаться, пока это все не кончится. Государство, деньги где-то надо брать. Совершенно верно. Правильно. И чем дольше да. это будет продолжаться, тем больше это будет все повышаться, соответственно. Ну, пока терпимо, честно скажу. Да, а, то есть, э, в принципе, а у тебя вот э, какая примерно планка, вот э, где будет уже нетерпимо, вот что должно случиться, чтобы было уже нетерпимо? Ну, не знаю, посмотрим. Мы, Я в смысле, думаю, посмотрим. до этого Ты же для себя как-то рассчитываешь. Вот э, что должно случиться, чтобы вот лично тебе было уже нетерпимо, что ты пойдешь на площадь протестовать, например? Вот чего тебе процентов 20, если еще повысится, все вообще. В общем, я имею в виду, вся жизнь повысится процентов на 20. Так э, некоторые аспекты, э, некоторые вещи э, на 300% уже повысились с 2022 -го года. На не 20 на 300 да, процентов не то что на с, дан, с данного момента если еще а, процентов на 20 то есть, повысится. Э, на 300 не помогло надо чтобы было 320 да примерно повыше тогда а что там то есть еще а что на что на что на, на 300 что на 300 выросло ну у вас есть некоторые позиции которые в три раза выросли в цене это что такое там те же автомобили допустим ну два в три раза подорожали Продукты многие подорожали в 2-3 в раза. Некоторые даже больше, чем в 3 раза подорожали. По-моему, были времена, когда некоторые позиции там чуть ли не до 5 раз подорожание было. Потом чуть-чуть э, снизилось, потом опять дорожа То есть да, оно, у вас оно, много честно, таких. Честно вам могу сказать, продукты и прочее, оно все плавает. Плюс-минус. Плавает. Плюс -минус, минус. Больше, Но по сравнению с 2021 годом, например, оно у вас приплыло уже, некоторые позиции, я же говорю, там 200-300% уже приплыли. Ну, вопрос тогда, ладно, такой... Но ты, но ты говоришь, что если еще вот 20%, вот до, полной, до полного края не хватает вот не, 20 это не, всего, не до да? полного края, а уже будет некомфортно. Переполнено уже. У сейчас полный край, а 20% его как раз переполнит, и у тебя все хлынет, правильно? У тебя потечет. Нет, не хлынет. Я говорю, будет, начнется, ну, некомфортно жить. Будет. Некомфортно, понял. А у тебя вот примерно какая зарплата, если не секрет? Ну, плюс-минус, не надо точно. В каких пределах? Ну, я не знаю. Нет, сколько у нас сейчас долларов, Ты не знаю, там. Ну, не, в рублях. Тысяч. не надо в долларах, В рублях скажи. Зачем было? 150 тысяч. М ну, для Новосиба, наверное, может быть, и не так плохо, да? Ну да, выше среднего. У тебя квартира своя, да? Да. А ты ее когда купил? Как купил? В ипотеку купил? Ну, давно, да? Ну да, уже несколько лет как закончил. А вот как думаешь, вот сейчас можно квартиру в ипотеку взять вот такую, как у тебя? Нет. Сейчас бы ты бы ее сейчас уже не, не, не купил бы, да? Сейчас уже бы эту квартиру. Вот если бы сегодня покупать? Например... Я бы не стал. Я бы все, я бы все лучше дом построил, чем квартиру в ипотеку брать. То есть, а как дом бы ты построил? Это было бы дешевле или что? Да. А да? Ну, в смысле, за городом где-то, да? Не, не там, где ты живешь. Ну, понимаешь, черта города, можно там перечеркнутая табличка стоит там, ну, не знаю, до центра ехать то же самое, что и с района. Ну, я понял. То есть, есть места подешевле. Ну, вот, и вот, как ты вот все-таки оценишь? Вот смотри, твой уровень жизни, он же явно ухудшился, правильно? Ну, и твои возможности, они же явно ухудшились. И не только твои, а там. Ну, звонок... я, я согласен. всех Да, людей. ухудшились. А почему. Почему никто не вот говорит, люди. Никто не говорит, что мы процветаем и живем все заебись. Нет, почему? Многие говорят, что все хорошо, четвертая экономика мира. То есть, как бы россияне тут. Нет, меня, с экономикой. Меня, я не спорю, что, ну, там, у нас пакет с пакетами, с санкциями, все это есть. И мы еще живы, еще можем покупать фрукты. Можем покупать машины, квартиры. Мы это можем ну, все делать. А это конечно, можете. это стало, все, это все машины... стало намного, намного, намного дороже и болезненнее. Да. Но делать мы это можем. И делать вы можете, да. Но стало дороже ну... и машины стали похуже, да? В основном же сейчас Китай, правильно вообще? То есть немножечко как бы и товары, типа, я не, не спорю, да, да были, в, в основном стали. Китай. Ну, за те же деньги есть варианты притащить и по параллельному импорту, и Но это уже Америку, и Германию, и прочее. Ну, это же уже бывшая какая-нибудь будет, правильно? Нет, почему? Новые. А, нет? Есть варианты. Ты хочешь сказать, что ты за те же деньги можешь немецкую машину притащить, как китайская? Ну, сейчас, понимаешь, Немецкого производства тоже мало, его практически нет. Но, образно говоря, да, понятно, что да. я имею в виду немецкий бренд, скажем так. Можно? Можно, можно. За те же деньги, как китайская. Ну, практически, да, получается. Ну, там плюс-минус. А, а почему, 15... да, почему что да, все китайские покупают, если можно и не покупать. Не, а я, я понимаете, я, я старый фанат. Японии, причем праворукой. Угу. Она поверила. меня возит, сток, столько лет я мотаю очень много километров. Что у тебя, у тебя? Да, у меня две Toyota и УАЗик для души. УАЗик для души, если если хочется покопаться, да, под, под капотом, то у тебя нет. Есть если охота покопаться в говне где-нибудь, нырнуть прям ну, по да. самый капот. Понимаю. Ладно, ну Но... в, целом, в целом все хорошо, правильно? Ну, относительно да, честно. Не скажу, что у нас фонтан Подожди, прям. А относительно, ну, чего? Знаешь... относительно чего? А? Относительно чего? Относительно чего? Ты сказал относительно хорошо. Относительно чего? Относительно, ну, в смысле, хорошо относительно чего? Ну да, ты сказал относительно хорошо. Я и спросил: относительно чего? Хорошо-то? Только если если лучше... относительно того, что было до войны, нет, то нет, я плохо. Говорю, всегда а... же бывает лучше и могло быть лучше. Да, ну Правильно? как бы когда говорят относительно, то это что-то с чем-то сравнивают. Ну, относи... относительно. Ну, могло быть лучше, если бы не было войны, санкций и прочей херни. Может, вообще шоколад бы был. Ну вот э, ты считаешь, что надо заканчивать эту войну. Да, конечно, надо. Ну, а вот э, какие для тебя были приемлемые условия окончания этой войны? Да хер его знает. Вот я если даже, завтра я если Путин скажет Нет, правда. вот смотри, если ситуация, начинал. например, конечно такого быть не может, ну допустим мы гипотетически предположим, вот если завтра Путин, например, скажет, все ребята завязываем войну, все что вот мы заняли возвращаем украинцам обратно. И, и забираем там вот свои войска, все, выходим с территории Украины вот полностью, вот как была Украина, мы все оставляем. Как ты отнесешься к, к такому э, так сценарию? Она, она, же начала, она же началась из-за того, что там буферная зона должна быть. Почему буферная зона должна быть? Я говорю, так началась-то она именно из-за этого, из-за нас, из-за прочей херни. Это когда? ты... Вы мне сюда? сейчас говорите, мы, мы все, мы, мы собираемся, мы уходим и все. И как оно ну было, да. так и остается. Так а как же еще войну по-другому закончить? По-другому же нельзя ее никак закончить. Так можно закончить сказать, что это, ну, за любого своего. Нахер пошлете, может. Еще а еще причем есть. тут. Нет, а? а почему это украинцы должны своего президента куда-то убирать? Вы... То есть ваш президент должен продолжать сидеть, да, радовать вас? О, а, а а, украинцы должны... А я не знаю, это брось, брось нет, не расскажете? Там про Миндича, там про Фламинго, что? там про всю эту хуйню. Не знаете, нет? Что рассказать? Нет, Фламинго скоро к тебе прилетит, ты не переживай. Че Что тебе но, про него но, рассказывать, но, но, если а, ты а, сам а, с ним скоро встретишься? А, а, ми, ми, а у вас тут Миндич со стороны ебанул, там, и эти... Не знаю, но братья... ты материшься? Зачем бра... ты материшься? Братья Сахаровы тоже, что вы там про это не знаете, ничего. Какие Сахаровы? Я, я не знаю, про что ты говоришь вообще. Э, про Фламинго я знаю, что про Миндича скоро... не знаешь, что это, вброскуешь, что ли? Не знаю, ничего, про что ты не спрашиваешь. Кстати говоря, ты не согласен, да? Чтобы украинские про набу... территории, про набу... и Бенди... дались, да? Ну ладно. Ну не знаешь, не знаешь. Знаешь. Я не с знаю. вопрос задал. Я, я да. за мир. На самом деле. Так правильно, так я же говорю, значит так. надо освободить украинские территории и будет давай, мир. Давай правильно. так, я за мир, какой бы он ни был, это не нам я решать, не. как он получится, такой и будет. Нет, так я же лично давай тебя так. спрашиваю, вот, вот Путин завтра все сказал, ребята, сворачиваемся, мы там накуролесили, э, Нет. отдаем обратно Украину Нет. все, что мы заняли. Слушай... Как, Ваши как ты это? Ты, ты это с радостью погибали? воспримешь или с огорчением? Да. Вот скажи мне, вот это вот меня интересует. Нет. Что нет? Нет, нет. Не хочешь, а да, не чтобы возвращали территорию? Посмотреть. Не хочешь, да, чтобы нет. возвращали территорию Украины? Нет, нет, нет. Не хочешь? Вы же наших русских дрочили то, да, сколько лет. Не знаю, кто там вам э, что дрочил, э, по-моему, это Путин с вами mm -hmm. этим занимается. Да. Это вы все на него ну, вот любите вот это все, да? Это у вас, это ваша какая-то ну, э, русская забава такая на царей вот. Э. Мы, мы, может, когда я тебя в Киеве увижу, если приеду. Нет, в Киеве, в Киеве тебе точно не, никогда уже не бывать, это сто процентов. А что Киева про не Киев, будет? Про Киев можешь забыть. Нет, э, Киев будет, есть, был и будет. А вот тебя в Киеве не будет, это точно. Да. Ну, посмотрим. Ладно, удачи, тебе, мужик. Давай. Ты не давай. Удачи б... Встречи с фламинго. Давай, пока. Да. Давай.